какая-то юношеская мечта о счастье. Вот поделись с нами. Она реализовалась, воплотилась как-то? Или мечта это нечто недостижимое, и тебе к ней еще идти и идти? Да, глобальный такой вопрос ты Мы закинула. мелочь по карманам не шарим. Значит, ну, наверное, ну, можно сказать, о чем, кем мечтал стать в детстве, да? Вот я мечтал быть музыкантом, мечтал быть актером. В принципе, в жизни это удалось, потому что я поехал поступать в Мичуринск, город, только потому, что приехал мой старший земляк, сосед, там, друг, и говорит: слушай, в Мичуринске, вот в техникуме, где он учился, там такой вокально-инструментальный ансамбль, там такие микрофоны, там такая вэфовская аппаратура у них, там у них все. И мы с другом вдвоем играли в школьном ансамбле. Мы с ними едем, поступаем в этот Мичуринск технологический техникум, только потому, что там, он говорит: я уже с руководителем ансамбля договорился, тебя там ждут. И мы поехали туда, поступили. Вот, и я даже исполнял обязанности, есть такой город Мышкин. Да, вот, москвичи туда любят ездить отдыхать, там, на берегу Волги. И я даже в Мышкине был, исполнял обязанности директора хлебокомбината. У меня была линия, значит, белого хлеба, две линии черного хлеба на комбинате. Там квас мы делали там и так далее. То есть я вот хорошо... куда привела тебя музыка. Да, и когда я приехал поступать в Москву, значит, в АМГИК, и там все взяли мои документы, тогда еще эти направления были. Вот. Надо сказать, что во Льве Толстом я тогда, есть такой городок, бывшая станция Остапова, где умер Лев Николаевич Толстой. И вот я там был директором городского дворца культуры или поселок. В общем, у меня в коллективе люди были со специальным образованием, а у меня был вот этот технологический техникум. И тогдашний, значит, Павел Кузовлев был такой, мы сейчас с ним общаемся, отдел культуры он возглавлял в районе. И он говорит: давай, вот ты поедешь, поучишься. И он мне предложил стать директором вот этого дома культуры. И когда я приехал в Москву, говорит, смотрят, в трудовой был записан инженер, потом там исполняющий обязанности директор. Говорит: вы вот решили сменить профессию? Я говорю: да, вот я решил сменить профессию. Но все это время я никогда не бросал гитару. Вот, и всегда. И в Мышкине был ансамбль, в котором я пел, играл. Ну и потом вот, приехав сюда тоже после фестиваля в Тамбов, и были тогда сначала от молодежного центра, потом и от филармонии у меня здесь был коллектив. И иногда, когда я говорю, особенно в школах, там, когда плохо так слушают школьники, да, я им говорю: вот вы сейчас смотрите на меня, говорите, вот там дядька такой какой-то, значит, нудный, говорю, и вам трудно представить, что у меня были вот такие длинные волосы, и я микрофонную стойку переворачивал, бегал по сцене, значит, в брюках клеш там и так далее. Поэтому вот, наверное, отчасти мечта, вот та детская мечта, да, кем я хотел стать, отвечая на твой вопрос, она, наверное, вот осуществилась. То есть я все-таки пошел потом в институт, и жизнь моя вот связана теперь уже вот, потом радио было, там телевидение, но так или иначе вот я тот, кем, как сказать, наверное, Богом и было определено. Вот как-то так. Хочется какую-то философскую песню. Есть такая в твоем репертуаре? Философская. Значит, эта песня... Я говорил, что я родился на Дону, а у нас там разговаривают на суржике. Многие думают, что это вот украинский язык. Ничего подобного. Я когда приехал на Украину, или как сейчас говорят, в Украину, да, ну тогда еще на Украину, я половину ничего не понимал, что там в метро там в Киеве объявляют там и так далее. А это вот суржик, язык полурусских и
и украинских и видоизмененных слов. И вот у меня есть дядя. То есть такой диалектный язык. Да, да, это именно вот суржик, и еще и местный диалект там существует. На этом языке отец мой разговаривал. Ну, А отца... как он звучит, скажи? Ну вот я сейчас скажу. И вот отца уже нет, но отец мой тоже разговаривал на этом языке. А дядя, его брат, он еще жив. Вот когда я приезжаю, даже сейчас мы с женой приезжаем, мы вдвоем просто, я вот получаю наслаждение от этого вот певучего языка. Ну как звучит? Ну, например, я помню, однажды я довозил его в деревню, дядю, и стояла на заднем сиденье, на полу задних сидений, стояло ведро со смородиной. А дядя у меня, он такой крупный мужик, значит, крепкий, а жена у него, тетя Рая, она маленькая. И вот он сел на переднее сиденье рядом со мной, а она там на заднее, я говорю, тетя Рая, та дверь не работает, и она с другой стороны смотрит, там ведро со смородиной, и она пытается шагать через это ведро со смородиной, чтобы сесть в машину, а дядя сидит такой впереди, смотрит в зеркало, потом поворачивается и говорит: да чого ж ти, моя молодичка, така маленька, а так довго в машину залазиш. То есть и вот этот дядя мой, приехал я, он говорит, ну вот ты как-то сидим, разговариваем, он говорит, ты вот в университете работаешь, да? Я говорю, да. От, це ж там ото учені люди, я говорю, да, учені. Це ж от диссертацию там вони написали, я говорю, да, диссертацию. Ну и рассказываем про университет, что вот значит так и сяк. Он внимательно слушал, не перебивал, вот. А потом как-то вот мы про эту ученость все говорили, и он мне вдруг говорит, а я тобі, Вовка, так скажу. Учених людей всяких багато розвелось, а умных скільки було, стільки і осталось. И вот у меня такая, я уж не знаю, философская или нет, но вот эта его фраза, вот эта строчка, потом вот выросла в такую песню. Зимней порой шум за стеной тихо тает, видно, допил водку сосед, засыпает, чуть слышно песенку поет метель. Только слушай ночной аккорд гитары старенькой, греет душу. Что ж ты грустишь, в прошлое все уйдет. Целую жизнь снег до утра заметет. Много познал, только к чему стремлюсь. По существу я только жить учусь. В раму окна светит луна апельсином по доброте и человечности ностальгия. На звезды редко смотрим по ночам, спать охота, а вот судьбу постичь пытаемся в гороскопах. Холодно как, да и в душе зима. Чуточку где мне бы найти ума, книги читать и рассуждать берусь. По существу я только жить учусь. Здесь или там, по пустякам сдали нервы. Не в институты надо идти, а в класс в первый. Ученых разных много на земле состоялось, а умных сколько было, столько и осталось. Все по спирали, жизни удел
дураков. Гневаюсь снова и осудить берусь. Боже, прости, я только жить учусь. Тернист жизненный путь, и многие совершают на нем ошибки. У меня к тебе вот такой вопрос. Я придумала, что это такая будет моя маленькая провокация. Я буду задавать этот вопрос всем мужчинам, которые будут приходить к нам в гости. Есть что-то такое, чего нельзя простить мужчине? Чего нельзя простить мужчине? Ну вот что бы ты простил женщине, да, легко. Ну она же женщина, ты скажешь. Ну да. А мужчине ты бы не простил никогда. Не знаю, очень, очень сложно ответить на этот вопрос. Вот. Хотя у всех, наверное, основные какие-то критерии, понятия, ну, там, я не знаю, там, предательство, что-то. Не знаю, я как бы пытаюсь жить по-христиански и следовать заповедям христианским, поэтому вот надо бы прощать. Я очень часто и близким своим, и не близким всегда говорю о том, что надо прощать. Но вот сделал, например, человек какую-то подлость, такую вселенского масштаба подлость, которая тебя каким-то образом задела и коснулась. Ты его простил, этого человека глубоко в душе простил, даже в церковь сходил, за него помолился, потому что он там бестолковый, и жизнь у него была несчастная. Но ты дальше с таким человеком будешь иметь какие-то отношения или все-таки отойдешь в сторону? Ну, у меня были в жизни ситуации, когда, ну, человек, которого там я считал другом, и этот человек, в общем, очень сильно меня подставил. Я до сих пор, прошло время там, и я до сих пор с ним общаюсь, но мы уже не друзья. Мы уже не друзья, и причем не потому, что, получается так, не потому, что я поставил руку, да, и отодвинул его, или держу там на расстоянии вытянутой руки, а просто жизнь сама как-то вот так вот складывается, все ставит как-то по другим местам, и все ставит так, что этот человек уже вне общения с тобой. То есть ты встречаешься, пересекаешься там с человеком, привет, привет, но уже нет вот этих каких-то отношений. Поэтому мне очень сложно. Это также, знаешь, твой вопрос, когда вот говорят о подвиге, да, и мы вот сейчас там много фильмов, да, о предательстве, там, когда люди на войне, да, предавали родину. А когда человек задает себе вопрос, вот я, например, задаю себе вопрос, а как бы ты, ты вот мог бы, да, вот началась там война на Украине, да, и пошли там угрозы, смски там разным людям, да, стали угрожать семье, там, то есть, и эта угроза реальная. И вот я тоже в этот момент задавал себе вопрос, а кто? Потому что там, например, мы, помню, после моего 50-летия сидели на даче у меня, была одноклассница там моя, и ей приходит смс от нашей другой одноклассницы. Она говорит, настолько, что обстреляли, то есть она жила в то время на Украине, да, и сидишь, думаешь, представляешь, и когда на себя пытаешься примерить эту ситуацию, то однозначно ответить не можешь для себя. То есть как? Нет, ну можно, конечно, сказать, опять же, слукавить и сказать, нет, ну нет, я бы там родину никогда не предал, там, я бы там родных никогда не предал. А когда на самом деле вот жизнью как бы в жизненной, трудной жизненной ситуации, как бы ты поступил, это очень, очень сложно ответить на это. Поэтому так же и вот и на этот вопрос. Трудно сказать как. Вот, но надо прощать. Прекрасно. Тогда песню слушаем дальше.
пролетают за окном вагона пассажирского. Полустанки, растворившись в свете фонарей. Ночь июля из настоя клевера душистого возвращают меня снова к юности моей. И по рельсам этим мы судьбой своей растрепаны. К горизонту вдаль ведет железный серпантин. Мы так мало сберегли, так много мы прохлопали. И порой не знаем сами, что же мы хотим. Так хотелось разобраться в суете запутанной. Так хотелось в этой жизни только раз любить. Не держите зла на тех, что сильно нас обидели, и тогда они сумеют тоже вас простить. А бывает, нам чужие близкими становятся. Не храним большого мы, а мелочами дорожим. В нашем возрасте мы в губы редко так целуемся. И куда-то все спешим, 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 спешим. Сколько прежних лиц в минуты эти вспоминается. Мои новые друзья напомнят тайны грез. Есть одно такое слово, дружба называется. И хвала тому, кто первым это слово произнес. Мы уже прожили нашей жизни часть немалую. Нет букета, только ворох листиков сухих. Чай носили в поездах, теперь уже не балуют. Но людей хороших все же больше, чем плохих. Чай носили в поездах, теперь уже не балуют. Но людей хороших все же больше, чем плохих. Замечательная песня про людей, которых больше, чем плохих, хороших, да. Всегда есть где-то лучшее что-то, да, и хороших много, и всегда у соседа яблоки краше, а в другой стране живут лучше, там подоходный налог меньше. В какой стране тебе хотелось бы жить? В России. Вот. Мне, конечно, может быть, особо-то сравнить не с чем, скажем так. Я в других странах не бывал, хотя в свое время бывший Советский Союз, а это все-таки довольно большая территория, вот, я когда-то проехал с концертом и с коллективом, и потом уже как автор-исполнитель, это и прибалтийские тогда вот наши республики, да, теперь отдельное государство. И, ну, не знаю, как-то вот в России. То есть ты себя чувствуешь сердцем здесь, Да. нигде в другом месте. Нигде в другом месте, причем есть друзья, там однополчане, которые живут в Европе. И вот, ну вот как-то мне, когда я представляю, что вот уехать на постоянное место жительства, я не могу себя представить вне России. Вот. И скажу больше, да, там Байкал, Камчатка, какие-то другие места совершенно замечательные, восхитительные. Но вот
как-то вот березки средней полосы, да, вот центрального района, они как-то милее. Вот, наверное, А не как вот знаю. на твой взгляд, авторская песня это все-таки российская ментальность или есть узбекская авторская песня, таджикская авторская песня, китайская авторская песня? Или все-таки это больше вот такой русской душе присуще? Вот так выразить себя в слове, свои чувства выразить в Ну, словах. безусловно, это, ну, я считаю, что это чисто русское такое вот явление. Потому что, ну, смотри, вот я, и, может быть, и ты видела, когда там на Грушинском фестивале, да, выходили на ту же гитару, приглашали людей из каких-то других там Республик или и государств. республик, или государств, и немцы, по-моему, там были, и французы были там, я не знаю, но их все равно как-то не приветствовали так, как приветствовали, допустим, наших там авторов-исполнителей. Вот. Наверное, это вот какая-то особенность, национальная черта какая-то такая, да. Все-таки, видимо, в языке есть некие скрепы, да, такое сейчас модное слово, которые Да. позволяют людям, слушая одну и ту же мелодию, один и тот же стихотворный текст, как-то ощущать себя частью чего-то большего, да, чего-то целого. Такая причастность к народу, что ли, Ты как к этносу. понимаешь, все время, мне кажется, споры, где авторская песня начинается, где она заканчивается, они были всегда, и, наверное, и сейчас есть, и наверное, еще останутся. Да? Я помню времена, когда говорили, вот если там, ну, условно говоря, если на 3 аккордах песня, вот это вот авторская песня. А вот если там уже что-то там бемоль или диез какой-то, нет, это уже там не авторская песня, да, или многие там авторские туристская песня, да, считалось почти одно и то же. То я даже помню в Тамбове было 2 клуба авторской песни, когда я приехал сюда вот в 80-х годах, и мне говорили, ты вот туда не ходи, вот в тот клуб, там поют про какие-то кеды, потные, про рюкзаки, значит, а вот у нас тут вот все, у нас другой клуб авторской песни. То есть такое было на самом деле. Сейчас тоже ни для кого не секрет, то есть можно спокойно услышать шансон какой-нибудь, да, там, или где-то там что-то, и говорят, это авторская песня. Как каких-то тоже полуроковые команды и тоже называют авторской песней. Да, я тоже свои там первые песни, которые я писал, они тоже, может быть, так, как сказать, заэстрадированные такие были, да, ближе к эстрадному такому какому-то звучанию, потому что где-то что-то кому-то подражать там приходилось и так далее. Но, тем не менее, все-таки мне хотелось бы, чтобы вот авторская песня, основа авторской песни вот сегодня, да, современной авторской песни, это все-таки был и хороший текст, вот То есть классические, все-таки это поэзия. классическая поэзия, да, была, вот, когда мы говорим там о высокой поэзии, да, и чтобы это была, ну, для меня, как человека, там, у которого там слух есть, да, когда звучит там, я почему, например, мне задают вопрос, вот ты на Высоцком, я никогда не лукавлю, говорю, нет, я Высоцкого позже, как поэта, там, для себя уже открыл, да, слушал, на пластинках тогда были там песня про жирафа, песня 07. Почему? Потому что там было с оркестром, и мне это нравилось. И там не было слышно не настроенную, жутко не строящую гитару Владимира Семеновича. Вот. Или Акуджава. Безусловно, такие люди, как Булат Акуджава, рождаются там раз в 50 лет. В этом и гениальность, да, его песен. Но ваше благородие, мне больше там нравится, когда, может, там Никитины поют или группа бардов. Вот, то есть, когда нет нестройной гитары там и так далее. Мне нравится, когда 2 голоса. Когда Там, красиво. да, когда красиво, музыка такая вот как бы не совсем там примитивная, что ли, или не знаю как, да, там больше как бы танцевальная, да, как сейчас вот тоже крем такой есть.
в авторской песне. Ну, там. это просто музыканты, которые не пристроились в своей музыкантской среде, которые там просто ровно, никак. Наверно, Они да. на фоне бардов, которые все-таки не профессиональные музыканты. Вот хотя Выглядят со мной, красиво. безусловно, на эту тему люди спорят, и те же барды, и как бы это субъективная точка зрения, но это моя точка зрения. Любая точка зрения Да. субъективна. Вот меня когда спрашивают, а как вы отличаете песню от не песни, я говорю, очень просто. Уберите сначала оркестр, потом берите гитару и спойте эту песню акапелла, и вы услышите и слова, и мелодию. Если там есть и слова, и мелодия, это песня, вы ее споете. Если там есть только слова, но нет мелодии, это другой жанр. Есть же мелодикламация, например. Совершенно верно. На что мне говорят, да, но есть же ведь песни, которые не надо петь, их надо слушать. Да. Я говорю, прекрасно. Это как опера. Ее слушать надо. Мало кто споет оперу, но это жанр другой. Там Конечно. все красиво, там есть оркестр, там есть шикарные вокальные данные. Но это не песня. Песня это то, что человек идет и поет: нас утро встречает прохладой, Да. нас ветром встречает река. Это песня. Песня. Оркестр нужен? Можно, но можно и без оркестра.